ветер дует в спину. Я не помню спокойной жизни сегодняшнего дня у вас не будет. Беспощадная стихия, когда рвано на душе твое имя, словно я мишень для твоих игр. Мы как 2 недели уже видим, что мы потеряли все, что губы ошибались, это видно. Но почему ты греет, когда слышу твой голос, твой образ, он так манит меня в ночи. Короче, ехали мы, получается, до Питера. Теперь стоим. 30 километров осталось до Питера. Мы не доехали. Машина не заводится. Отлично. Да, ебать его в рот. Не заводится. Антон, ты чё мне подсунул? Я не знаю, что делать! Да. Мы сломались. Пошла жара. Что, накинь Давай. Че ты не заводишься, сука? Отвезти машину. Passat CC, легковая. Почему мое сердце кричит, когда слышу твой голос? И всем еще раз доброго денечка. Как вы могли наблюдать в предыдущем видеоролике, мы были в Иксе, и оттуда мы тронулись в Москву. В этом видеоролике мы приехали в Москву, и сразу же, спустя 6 часов, мы выехали в великий город Санкт-Петербург. Это была очень веселая поездка, потому что на 300-м километре отрезка Москва-Питер нас вдруг заглох автомобиль, и слава богу, мы заехали в кармашек, успели это сделать, потому что, как нам потом рассказал водитель эвакуатора, даже днем, если вы станете около забора, то у вас обязательно кто-нибудь за 4 часа въедет. Это 100% информация. Поэтому да, мы были спасены. Что за бестия стоит здесь? А затем мы наконец-то приехали в славный город. И не в центре, как хотелось бы, а напрямую в автосервис. Да. Так что начинаем наш день с автосервиса. Мое сердце кричит, когда слышу твой голос, твой образ, он так манит меня в ночи. Девочка космос. Вот мы и приехали в Вологодский клуб. Просто мы приехали. Яма. Спустя... Мы выехали, сегодня в 9. Время 8 вечера. Спустя 11 часов мы на базе. Конечно, веселая была поездка. Вот, разгружаем автомобиль. Все очень весело. Мне все нравится. Посоветовали сервис. Этот называется СПБ. ВАК СПБ сервис. Должен быть нормальным. Надеюсь, автомобильное сообщество мне помогло. Веселые приключения начинаются. Бабанг. Просто зима. Полагаю. Не забрали. Вот на данном отрывке вы можете услышать, когда мы произнесли фразу «Нет, не забыли». Мы ехали на такси. Артем нас попросил забрать его рюкзак из автомобиля. Я, конечно, подумал, что Максим заберет этот рюкзак. А Максим подумал, что я заберу этот рюкзак. Мы, выходим. Говорим, что мы рюкзак-то не забрали. Артем, да ё-моё, у меня там деньги, у меня там паспорт, у меня там все. По итогу звоним этому таксисту. Мы попросили его вернуться. Он вернулся. Кстати, оперативненько, за 5 минут. Накинули ему чаевые, отпустили. Но по факту кошелек остался в автосервисе в автомобиле. Артем, ты самый везучий человек за время провождения твоего отдыха. Bomb has been confused. И там вторая. Вы посмотрите на этот умывальник, который здесь есть, и на туалет, который тут стоит. Итак,
И вы только посмотрите на эти горящие глаза Артема при увиденном корабле с алкоголем. И да, в этом славном городе есть многочисленные бары, где есть очень вкусные настойчики. Если ты выпьешь одно, ты в принципе не заметишь. Если выпьешь 10, то тебя просто вынесут на руках. В дальнейшем мы едем к разводным мостам, чтобы посмотреть на это вживую. Да, как остановились. Брат мой брат. Мосты разведены, идем домой. А на этом славном моменте мы заканчиваем наш самый первый день в Санкт-Петербурге. Неимоверно сложный, необычный, очень тяжелый, потому что мы сломались, мы потом доехали, разобрались пока что как работает. Да, мы наконец-то переходим во второй день, и второй день будет не менее интересным, потому что мы посетим какой-то дворец. Мы посетим Эрмитаж. Да, и мы туда прошли бесплатно, потому что мы являемся студентами российских вузов. Все-таки где-то есть плюс от моего университета. Ах да, я совершенно забыл сказать. Самым первым делом мы выезжаем в автосервис. Во-первых, за кошельком, во-вторых, посмотреть, что происходит с автомобилем. А теперь вы можете лицезреть на 4 свечи из нашего мотора. Наш первый экспонат — это нормальная свеча, немного закиданная маслом, а вторая свеча со сломанной лапкой, так подразумевая некого курильщика. Да, конечно, это очень интересное было обстоятельство, и это означало то, что мы, наверное, на автомобиле не поедем, но надежда умирает последней. Вот мы и достигли нашего пункта назначения в виде Эрмитажа. А в этот день погода в Питере была неимоверно жаркой, было около 25 градусов, если не больше. И мы ходили, лицезрели на все это божество в Эрмитаже. Было просто невероятно. Вот мы и посмотрели на самые важные части Эрмитажа, по моему мнению, а затем мы направились на Петропавловскую крепость, где по дороге мы начали раздумывать, а как же нам добираться до дома. Мне пацаны предложили, что если поехать либо на поезде, либо на автомобиле. Я им ответил, зачем нам ехать так долго, если мы можем улететь на самолете. А потом я понимаю то, что у нас Максон-то забыл абсолютно все свои документы в Москве, и он, кроме как на Блаблакаре, не сможет уехать в Москву. И мы решили разделиться, то что я остаюсь еще на один день в Питере, а пацаны в эту ночь уезжают обратно в Москву на Блаблакаре, потому что я захотел еще чуть-чуть продолжить свое пребывание в славном этом городе. На
на данном моменте я не думал, что я увижу солевого человека в Санкт-Петербурге, но вот он идет, гуляет по дороге, и ему вообще по барабану на проезжающие автомобили. На этом наш бложек с великим Санкт-Петербургом заканчивается. Все несгоды, пожалуй, пусть останется в нем. В следующем видеоролике будет уже как мое одиночное времяпровождение в Питере. Все-таки второго видеоролика не будет, потому что я решил совместить 2 дня воедино. И поэтому мы отправляемся в следующий день. Марсель распался на неопределенный срок. Без приключений, пожалуйста. Итак, я сейчас покажу квартиру. В Питер мы, конечно, доехали очень весело. Я надеюсь, я досниму сюда интервью людей, которые участвовали в этой поездке, потому что он вышел очень веселый. Очень много проблем, очень много событий, очень много всего, чего тут происходило. Да, насчет квартиры, которую мы снимали. Она выглядит вот так вот, то есть это прям небольшая квартирка с маленьким туалетом, с душевой комнатой. Далее у нас тут есть раз шкафчик, 2 шкафчик, сама комната. Она у нас, кстати, двухъярусная. Там вот второй ярус находится. Если что, это имитация окна. Но все, в принципе, очень прикольно выглядит. Мне все тут понравилось. Общаться одно удовольствие с пацанами было. В принципе, что еще сказать? Вот он я. Да, вот он чехол мой, GP Exchange. Все, в принципе, миленько выглядит. Такой вот вид из окна, высокие потолки. Вот прям вообще одно удовольствие. Сейчас мы поедем в заведение, посидим, покушаем, пообедаем, поработаем. Надо уже начать монтировать видео. Дальше по плану, наверное, встреча будет, но это не точно, так что посмотрим. Но вроде как должна быть. Потом едем в аэропорт и в Москву. И на этом наше путешествие, надеюсь, заканчивается. Но вот то, что сломался автомобиль, это, конечно, очень печально. О всех историях будет сказано в интервью. А в данном отрезке времени мы передаем ключи с нашей квартиры обратно в сейфик. И дальше мы выдвигаемся гулять по городу с укомплектованным рюкзаком. Давайте представим, что я живу в параллельной вселенной, где у меня есть некий менеджер некого банка. Спасибо ей, кстати, большое за предоставленные места. Самый первый совет — это сходить в Луи-Луи. Это заведение с невероятной верандой и с еще более невероятным видом на воду. А второе — это Лет. Это заведение с сенсорной кухней, куда мы отправимся впоследствии. Пацаны, посмотри, как это красиво. Мы сейчас будем там сидеть. Это прям очень красиво, очень. Сейчас мы прошли в заведение Блед, сенсорной кухни. Я не знаю, что это за заведение, впервые в жизни, но мне посоветовал личный ассистент. Личный ассистент у Гашана. Да, такое бывает в жизни. Будем сейчас пробовать креветки васаби и суп с гребешком. Там то же самое в том числе есть. Кстати, очень нравится, как сделано меню, потому что оно прям очень кайфовое. Здесь бумага хорошая. Вообще с кайфом все выглядит. Вот они, креветки васаби и фюме из креветок будет. А вот что пить я пока что не знаю. Креветки кляре с чернилами. Каракатицы, поэтому черного цвета полностью очищены, внутри подаются настоящие креветки. Тарелки в жареные гребешки с листьями нори, оливковым зеленым маслом. Все это заливаем бульоном на основе соуса биски. Креветочный соус, достаточно яркий на вкус, разогревающий. Спасибо. А после плотного обеда по закону Архимеда надо поехать обязательно на встречу. Но перед этим нам надо заскочить в Золотое Яблоко, чтобы маме купить тональный крем вместе с помадой. Кстати, я был реально поражен размером этого ВЗЯ, потому что, мне кажется, общий метраж составлял более чем 1000 метров, может даже более чем 2000 метров. И, конечно же, мне выдали ассистента, потому что иначе я бы там бы ничего, во-первых, не нашел, а во-вторых, я бы запутался. А затем мы встретились с Яном. Ян, спасибо тебе большое за то, что ты забрал мое добро в виде зажигалки и ножичка. Иначе все бы это забрали в пулку на досмотре. Потому что это наш любимый аэропорт, а во-вторых, это запрещено для провоза в ручной кладе. И как вы помните, у меня был всего лишь рюкзак. И самая важная часть — это то, что я прокатился на новой Ладе Ауре с удлиненной базой на 17,5 сантиметров. Ты, по-моему, перепутал.
все понял. А еще больше был поражен от ее стоимости всего лишь в 1000 рублей. Ну, пацаны, очевидно говоря, все на этом отдыхе было, чуть-чуть хреново, поэтому окончание отдыха должно быть за счет этого мы идем куда в бизнес-зал, правильно? And for a shoot, I can go drink something in 10 minutes, I think, or I hope. Тём, ты очень много потерял. Ты посмотри на это. Но мне кажется, ты реально очень много потерял. Честно, мне там даже ничего особо не хотелось снимать, потому что это самый ужасный бизнес-зал, который есть. Есть анталийский бизнес-зал, я буду за интервью, он тоже не хороший, но лучше, чем этот. Потому что здесь, все ужасное абсолютно. Меня бесит. Ни вина попить, ничего не поесть. Еда нет, только огурцы и апельсиновый сок. И то разливной апельсиновый сок. В автобусе 4 человека. Гау это гей. Написано Гау, это гей. Мы вылетаем в Москву. Честно, я так устал от этого отдыха. От этого отдыха надо еще отдыхать будет, потому что, я все, мои силы покинули этот чат. Мы просто бы отдыхали, но мы там запаривались всем абсолютно, потому что мне ждали, что машина сломалась. Так машина сломалась, у меня рюкзак 6 килограмм. У Максона паспорта нет. У Артема автомобиль сломался. Живем. Получается, мы прилетели в Москву, чуть-чуть little bit, малек устали, даже очень устали. Я уже чуть-чуть разгулялся, потому что я там шел на автомате, прям как Артем в Питере на автомате шел, я также примерно в аэропорту ходил, только я просто сонный был. Да, прикольно, конечно, путешествие, надеюсь, на этом заканчиваем, чуть-чуть отдыхаем. И вылетаем 21 числа в Турцию, да. Что-то мне говорят, там какая-то суета и кипиш, около часа ждать, хотя проводочка имеется. Наши приключения продолжаются. Я даже проехать нормально не могу. А машин-то реально много. Смотрите-ка. Да. Макс, что скажешь? Чувак, чего? Все, мы дома.